Брито, все совсем не так. Ты забила на Кабоде, когда вопрос твоего замужества решился. Знаешь, как важен для нас Кабоди? Ты это понимаешь? Этот матч мог помочь нам достичь счастья, найти работу и осуществить наши мечты. Он значил для нас все. Но ты, Мира, ты все испортила. Мы думали, что ты отличаешься от девушек из Академии, но ты такая же. Брито, я не хотела выходить замуж. Я выхожу замуж ради счастья моих родителей. Все вы думаете, что я очень сильная и могу справиться с любой проблемой. Вы правы. Я могу решить любую проблему. Но на этот раз я сдалась. Я не могла пойти против своих родителей, потому что я знаю, как сильно они меня любят. Именно поэтому я отправилась на встречу с Виваном.